хотели бы поговорить о тех capabilities, которые нам нужны не сегодня, потому что если мы задумываемся о них сегодня, то, скорее всего, мы проиграли. Да, там. Мы, наверное, будем говорить о тех способностях, которые нужны нам в 2024 году. Какие возможности, какие способности должны быть у организации, чтобы быть, наверное, впереди конкурентов, развиваться вперед. Ну, а для нас, для всех, это, наверное, вопросы драйверов, потому что вы, как лидеры, видите экономику страны, видите его потребителя, и, наверное, то, что вы закладываете сегодня на будущее, для нас очень важно. Поэтому сегодня ожидаем, наверное, очень такой интересной дискуссии. Михаил, как дела у вас обстоят? Да, скажем, как вот текущий год поменял, не поменял ваши взгляды? Что вы меняете сейчас, на что вы обращаетесь, что приоритизируете? Всем добрый день. Спасибо большое за приглашение. Вот. Ну, у нас, мы как бы компания, которая в первую очередь ориентируется на своих клиентов и делает инновационные продукты высокого качества, как для пользователей физических лиц, так и 2 года назад мы также начали предоставлять услуги предпринимателям, особенно малому и среднему бизнесу. Вот. Внешние факторы мы, конечно, учитываем, но мы безумно сфокусированная компания. То есть это означает, что у нас, во-первых, миссия – это создавать инновационные продукты, которые улучшают жизнь казахстанцам, нашим любимым клиентам. И второе – это то, что хорошо для казахстанцев и хорошо для Казахстана, хорошо для Каспия. И эти два как бы фундаментальных принципа, они вне зависимости от того, какие внешние факторы существуют, они просто не могут поменяться у нас. Это очень важно, потому что мы в первую очередь ориентируемся на клиентов и на страну. Например, мы очень сильно отличаемся от всех других компаний. У нас ни у кого нет финансовых показателей, кроме нескольких человек, включая меня, например. Потому что все думают только продуктами, все думают только сервисами, все думают только инновациями. И вот продукты, например, и сервисы, которые есть сейчас в нашем мобильном приложении, мы работаем над тем, чтобы они отрабатывали на 100%, чтобы у них было непревзойденное качество. И даже если есть маленькая ошибка, да, то мы там до безумности упорством эти ошибки исправляем для того, чтобы наши клиенты ничего не почувствовали, наши пользователи. Это с одной стороны. Но в голове мы уже знаем, где мы будем через 5 лет. И мы знаем, какие сервисы мы будем запускать, новые, инновационные. У нас нет никаких ограничений по индустрии. Вот вы, например, там, и многие там упорно называют банкиром меня. Я не банкир. Я в банке работал только в Каспе. Я в своей жизни в банке не работал. И проходил там только стажировку 2 месяца, когда был студентом. Ну, я, к примеру, говорю. И банкиры у нас тоже не работают в Каспе. У нас в Каспе работают люди, которые воодушевлены тем, чтобы, когда они идут по улице, чтобы им говорили спасибо за продукты, которые они создают. Или когда они дома находятся, чтобы им родные и близкие говорили спасибо за то, что продукты, которые создают, люди ими пользуются. Вот. Поэтому у нас нет индустрии в нашей миссии, у нас нет ограничений. То есть мы как бы не думаем о конкуренции. Мы о конкуренции вообще не думаем. Вот стоим у доски и чертим. Мы считаем, что вот мы хотим, чтобы, например, клиентам можем там упростить что-то. Ну вот, к примеру, там, сейчас вместе с Magnum делаем проект по продуктам приобретения онлайн с бесплатной доставкой. Продукты питания, к примеру. Но мы поняли, что наша комбинация наших технологий, инноваций, клиентского опыта и Magnum, мы сможем построить бизнес, который будет удивлять людей, когда не надо уже ходить за большими покупками, а можно, чтобы тебе домой их принесли регулярно и качественно. Мы только сейчас начали, вот буквально там 6 месяцев, может быть. Но уже там номер 1 онлайн-ритейлер, например, не только в Алмате, хотя бизнес находится только в Алматы пока. Ну вот. Это вот то, что сейчас уже есть физически, и пользователи ими пользуются. И у нас как бы, еще раз, у нас акцент на инновации, на технологии, у нас акцент на клиентов, мы как бы сфокусированная компания, мы там лишними как бы движениями не занимаемся, приоритетов у нас лишних нету, как бы у нас все приоритеты распределены только на то, чтобы создавать крутые продукты. И это как бы наши основные все усилия. 150% нашего времени идет именно на это. Все наши встречи, то, что вот Йохан рассказывал, очень похожи тезисы. У нас все встречи только вокруг одних конкретных целей. И мы как бы не распыляемся, и это является залог нашего успеха. Ну, мы, конечно, еще
гордимся тем, что Каспий компания, которая создана в Казахстане, и таких примеров нигде нету в мире. Сейчас все рассказывают про суперприложения, все рассказывают про цифровизацию, а на самом деле в Казахстане мы все это начали в 2012 году. А суперприложение, которое сейчас Каспий, является одним из самых успешных в мире. У нас в приложение Каспий 12 миллионов пользователей заходит ежемесячно, 7 миллионов заходит ежедневно. Это такой показатель вовлеченности, это 63-64%. Есть только у одного приложения в мире выше, чем у Каспий, это WeChat в Китае, потому что у него есть мессенджер. Других приложений с таким вовлечением нет. И для нас очень важно, чтобы наши сервисы были суперкачественные, поэтому мы в первую очередь концентрируемся на качестве наших продуктов. Михаил, что не дает спать по ночам, да? Вот какой-то момент, там, лет 5-7 назад, вы не давали конкурентам спать по ночам. У нас нет цели конкурентам не давать по ночам спать. И я, например, как бы в своей работе, я реально планирую таким образом, чтобы я мог нормально спать, потому что когда я с утра как бы приду, да, мне нужно как бы с нашими сотрудниками, а у нас ребята работают намного умнее, чем я. Понимаете, если я приду там весь помятый и не свежий, то я не смогу нормально продуктивную встречу провести. Поэтому для меня очень важно спать хорошо. И, ну, я, конечно, извиняюсь, если там мы конкурентам спать не даем, но у нас как бы задача спать хорошо. И мы спим хорошо, потому что у нас потрясающая команда делает потрясающие продукты, и мы любим своих клиентов, и исходя из этого, как бы, ну, то есть у нас мало причин не спать ночью. С точки зрения талантов, достаточно талантов здесь, возможностей, скажем. У нас, еще раз, у нас уникальная компания, которая сфокусирована. То есть что это означает? Одно из самых уникальных качеств, допустим, нашей команды – это упрощать. Мы упрощаем. То есть мы говорим намного больше «нет», чем мы говорим «да». И любой сервис, вот наши там пользователи любимые, да, если они обратят внимание, мы сервисы запускаем минимальными, то есть минимальным функционалом. Технологический сервис с минимальным функционалом, чтобы он именно выполнял ту задачу, которую мы под него ставим. Ну, например, интернет-магазин сейчас e-com – это номер один, да, в Казахстане. Когда мы его запускали в 2014 году, по-моему, плюс-минус, вот, там не было корзины. Вот корзина, вы знаете, вы можете себе представить интернет-магазин, когда ты можешь делать покупки и не можешь положить их в корзину. У нас корзины не было. И все консультанты там или технологи как бы говорили, как можно интернет-магазин запустить, когда ты делаешь покупку и не можешь положить ее в корзину. Надо обязательно сделать корзину. У нас корзины не было, потому что мы посчитали это слишком сложно, и надо просто сделать простой продукт для наших пользователей. А результатом этого безумного фокусирования на упрощение является то, что все наши сотрудники вместе с нашими продуктами развиваются, все наши клиенты вместе с нашими продуктами развиваются. И у нас средний возраст работы в компании более 10 лет. Ну, вы представляете, ребята, которые там с института мы их брали, там, молодыми, да, им было, когда я приехал в Казахстан в 2006 году, да, мы их взяли с института, они вместе с нами выросли, то есть они выросли с этими продуктами, они выросли вместе с компанией, они понимают, что, какие ценности в компании. И это вот самое важное конкурентное преимущество. А таланты мы, соответственно, как бы воспитываем. Ну, безусловно, они есть. Но мы работаем немножко по-другому, как бы нам важно, чтобы люди соответствовали по ценностям. И поэтому мы в первую очередь такие таланты воспитываем сами. Спасибо. Да. Ну, ладно, вот хочет прямо. Два слова я хотел поблагодарить Михаила Вамтадзе. Я этого так публично никогда не говорил, но то, что сделали Каспий с рынком Казахстана, это второе рождение, я считаю, всего казахстанского бизнеса. Все хотят стать IT-компаниями, финтех-компаниями. Он разбудил амбиции у казахстанского бизнеса. Мы сами на себя начали по-другому смотреть. И поэтому сейчас каждая вторая компания в Казахстане пытается создать новые продукты, как говорит Михаил, для любимых клиентов. Мы тоже подумали, что наши клиенты любимые, и они тоже нуждаются в такой же заботе и ласке с нашей компанией. Спасибо, Михаил. Михаил, вот, наверное, Каспий для нас там в Казахстане переживает такой вот, был Каспий 1.0 с вашим там, наверное, приходом, Каспий 2.0. А есть понимание Каспий 3.0? Что из себя представляет? Мы думаем постоянно о новых сервисах и знаем как бы приблизительно, что у нас будет там, через 3 и 5 лет. То есть у нас нет стратегии там, 2024, там, 2023. То есть мы, в принципе, сегодня и сейчас занимаемся продуктами, а приблизительно понимаем, что бы мы хотели получить там, в течение следующих 3 или 5 лет. Про новые сервисы и услуги, которые сегодня наши клиенты не знают и не видят, мы как бы
не рассказываем. Но единственное могу сказать, что тут точно все будет вокруг мобильного приложения. И когда другие говорили там мобильный первым, там mobile first, вот этот подход, мы говорили, то есть mobile only, то есть только мобильное приложение. Поэтому у нас мобильное приложение является как бы основным экраном, через который, или продуктом и сервисом, через который мы общаемся со своими клиентами. И также второе, то, что мы 2 года назад начали также развивать сервисы для предпринимателей, потому что 2 года назад нам постоянно говорили, что как бы на рынке нету там спроса на платежные инструменты, на рынке нету там качественных заемщиков, малый и средний бизнес как бы нету, в общем. Вот. И мы сказали, что как нету, они есть, мы видим предпринимателей, поэтому мы хотим тогда заняться и этим направлением тоже. В конце этого года будет к нашему сервису Kaspi Pay подключено 400 тысяч где-то магазинов предпринимателей по всей стране. И это весь набор уже сервисов суперприложения именно для предпринимателей. Вы там финансами можете управлять, платежи принимать, рекламу запускать на электронной коммерции, там, налоги оплачивать. И вот эти все сервисы, кредитование получать, там около 200 миллиардов приблизительно кредитов сейчас малому и среднему бизнесу у нас, от нас. Вот. И это направление будет для нас все более и более важно, потому что мы считаем, мы как технологическая компания как бы создаем технологии, создаем платформу, мы можем позволить себе огромные инвестиции для того, чтобы технологии разрабатывать. У нас там только в подразделениях, которые занимаются там ребята продуктами, сервисами, аналитикой, рисками, транзакциями, дизайном, разработкой, там более 1000 человек работает. Это только вот одна часть, да, важная. И поэтому вот если вы меня спрашиваете там Kaspi, мы не думаем там 2.0, мы продуктами думаем, но в итоге через ближайшие там 2-3 года очень много будет сервисов именно вокруг потребностей предпринимателей. Основной вызов, который у нас как бы есть, это чтобы мы всегда оставались такими энергичными, позитивными и не слишком умными. Чтобы как бы нам мозги не жали, для того, чтобы мы всегда думали только о клиентах и думали о партнерах, а не думали, какие мы тут крутые и хорошие, и в результате можем там запустить любой сервис и сделать его успешным. Поэтому мы стараемся, как бы в нашей корпоративной культуре мы стараемся глупыми быть. Спасибо. Мы в целом готовы к вопросам. Если есть вопросы, прошу поднять руку, наверное, представиться, кому вы задаете вопрос, к вам подойдут. Здравствуйте. Рустам Якубаев, управляющий партнер GPI Group. Я вот хотел задать вопрос всем сидящим. Вы все успешные в своих отраслях, но еще вот тут строительную компанию, девелоперскую какую-нибудь успешную, и вы все готовы для создания там открытой экосистемы. Вообще об этом думали, готовы ли вы вот сейчас сесть и сказать, что мы готовы создать экосистему открытую, свои инфосистемы объединить, базы данных, обмениваться, чтобы потребителю было намного удобней? Мы и в прошлом году на одной из конференций, по-моему, День финансиста был, да, я не помню. И мы тогда сказали, что, ребят, во-первых, не надо как бы бояться конкурентов, потому что огромное количество барьеров, запускайте иностранные банки, пусть заходит, как бы будет конкуренция, это хорошо. И второе, давайте Open IP делать. То есть Open IP это означает, что люди могут как бы свои деньги переводить с любых счетов в любой финансовой организации быстрее и без расходов дополнительных. То есть если говорить как бы про финансовые услуги, например, в частности в нашем случае, да, то есть мы сказали еще в прошлом году, в середине прошлого года, давайте как бы Open IP инфраструктуру делать вместе с регулятором для того, чтобы пользователи могли быстро и просто и дешево переводить свои деньги между своими счетами в любой финансовой организации. Давайте к следующему вопросу пойдем. Кто у нас следующий? Казахстанская ассоциация миноритарных акционеров, Даниил Тимирбаев, директор. У меня вопрос к Михаилу Ламтадзе. Вы как-то на одной из колл-конференций говорили инвесторам, что планы есть у Каспия выхода, я так понимаю, все-таки на NASDAQ. Понятно, что это было до реализации всяких геополитических рисков, которые мы сейчас видим. Эти планы все-таки сохранились. И хотел бы поблагодарить сооснователей Каспи за этот сервис, поскольку Каспи является бенчмарком Казахстана не только с точки зрения того, что это Каспи самая дорогая компания Казахстана. Каспи показал бизнесу Казахстана, что выходить на рынок, проводить IPO – это хорошо, и можно получить
хорошую оценку. Каспий бы не получил в Казахстане такую рыночную оценку, какую получил в Лондоне. А в Нью-Йорке вы будете еще дороже стоить. Да, спасибо за вопрос. Но из-за того, что мы публичная компания, поэтому, в принципе, то, что на звонке я говорил, так и есть. То есть у нас есть желание как бы рассматривать другие площадки для размещения акций своих. Просто у нас огромное количество иностранных, американских инвесторов, технологических фондов, которые являются одним из самых крупнейших в мире. И поэтому и сами акционеры нас просят, и у нас есть такое желание, соответственно, размещаться мы планируем, и компания сама по себе готова, мы прошли там все процедуры уже внутренние, но и в принципе управляется компания таким образом, что у нас никаких сложностей это не представляет. То есть мы просто ждем сейчас нормальной рыночной ситуации, стабильной, для того, чтобы разместиться на других площадках. Но это публичная информация, мы про это говорили. Да, спасибо. Спасибо. Следующий вопрос. Добрый день, меня зовут Ужас, я разработчик сервиса по страхованию для фермеров. Мое поколение учится у таких профессионалов на таких форумах, благодарю за организацию данного форума. Смотря на таких профессионалов, как вы, вдохновляется этим. У меня такой вопрос. Вот вы, где вы находите эту страсть создавать такие новые инновационные продукты, и где вы учитесь? С точки зрения как бы с точки зрения ежедневной работы и инноваций, источники все стандартные. То есть это самое главное, это клиента слушать и обратную связь получать, особенно если это касается улучшения продуктов. Второе, это смотреть на примеры по всему миру для того, чтобы вдохновляться вещами, которые сделаны в других странах, но сделать лучше. И третье, это коллеги и сотрудники. И третье, это на самом деле самое важное. То есть, если вы, как бы, у вас есть одна штука, которую вы можете выбрать, это людей, с которыми вы работаете, компания, я имею в виду. Людей не всегда. Компания вам говорит, с кем вам надо работать, но компанию-то вы сами можете выбрать. И люди, с которыми вы работаете, самый главный источник вдохновления. Все остальное, как бы, вы можете сами. Это в книжках написано. А вот люди – это самое главное. Спасибо. Так, еще вопросы? Тоже. Вот, наверное, мы тогда последний вопрос дадим. Юлия Кубаева, управляющий партнер HPI Group. Все собравшиеся, включая Ильдара, лидеры, все сейчас продемонстрировали готовность развиваться, идти вперед, заботиться о клиентах, цифровизация, налоги, сервисы. Все круто, все практически присутствуют на бирже. У меня вопрос. В качестве челленджа и в качестве исследования трендов, я как амбассадор ESG в Казахстане, у кого-то из вас есть амбиции получить рейтинг ESG, устойчивого развития? Да, есть. Спасибо большое. Я, наверное, хотел бы, чтобы мы присоединились, поблагодарили наших паналистов, которые были сегодня с нами откровенные, я думаю, доступны, понятны для всех, что самое важное. Ну и вам, наверное, конечно, пожелать, вы те люди, которые драйвят эту экономику, от вашего, наверное, вдохновения будет полезно и Казахстану, и нашим клиентам. Поэтому успехов вам в вашем непростом деле.